Что означает на английском фраза boil it down? But wait, just I'll boil it down for you. Происходит она от глагола to boil, переводится как варить, кипятить, то есть эта фраза происходит от идеи кипячения жидкости, чтобы удалить излишки из воды, оставить только густую концентрированную часть. Точно так же и в речи вы опускаете ненужные детали и концентрируетесь на основной идее. И теперь как это звучит? Boil it down. For 2 millennia struggling with the nature of man, the ideal society, morality, boil it down.